Приветствую вас, дорогие зрители! Вы на канале Прибежище Странника, а на нашем сегодняшнем обозрении игра называется Snoring из рубрики «Опробуем». Переводя на русский, означает храп. По сути, заключается в том, насколько я помню, нам нужно разбудить вот этого слоника. Давайте тогда начнем, да? Тут есть 35 уровней, я так понял, да? Тут надо вот будить слонов, да? Слон оглушительно храпит. Слон оглушительно храпит. Помоги его разбудить. Сейчас поможем. Попробуй щелкнуть по сове. Ёлки. Ёлки-палки. Какая... Я не знаю. Вот это игра, да? Свинки катятся, если их подтолкнуть. Так, я понял. Так. Блин, это что за фигня? Ёлки-палки. Да поехали дальше. Зебры умеют подпрыгивать. Ну-ка, я понял, тут цепочка. Тут свинья катится, ее провоцируем, да? Сова просто прыгает. И зебра подпрыгивает. Я понял, давайте смотреть. Так. Блин, если снова разбудить не получилось, нажми сначала. Блин, это какой-то пранк, реально. Блин. Я понял, то есть нужно трамплин создать. О! Пам-пам-пам-пам-пам. Я понял, то есть тут зебра выступает в роли типа барьера, который нужно преодолеть. Пам-пам-пам-пам-пам. Щелкни по корой, и она покатится. Щелкни по ней еще раз, и она остановится. Так. Ёлки-палки. Ёлки-палки. Какая упоротая игра. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Потолкни жирафов, чтобы их опрокинуть. А, то есть их только можно потолкнуть, да? Давай, коровка. Кегли чертовы. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Сейчас весь зоопарк соберем, да? Пам-пам-пам. Если пингвина подтолкнуть, то он начнет кувыркаться. Так. О. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. А теперь используй способности всех. Ну, в принципе, тут схема такая, вот. Типа, вот, это прыгает сова сюда, зебра трамплин сделает, да, и свинья потом ударяется сову и катится сюда, и сбивает слона, я понял. Сначала. Кажется, я нашел решение. Но все. Немного по-другому. Так. Сейчас мы тебя разбудим, слоняра. Будешь знать, как спать, да? Спать нельзя. Давай. Так, сначала. Сначала. Блин, еще раз. Я понял, надо вот сюда вот подтолкнуть свинью, да?
Ты куда? Блин. О! Каким-то необычным методом, да, получается, разбудил. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Блин, сначала. Ой, елки-палки. Заново. Блин, еще раз. Блин, еще раз. Сначала. Блин, еще раз. Еще раз. Надо тайминг поймать. Да, блин. О, давай, до свидания. О, облачко. Блин, упоротая корова. Получай. Ну тут было легко. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, тут получается... Надо, короче, подождать, да? Подкараулить момент. Поехали. Так, сейчас момент настал. Я понял. Лучше сейчас начинать. Так. Так, немного... Так, давайте сейчас начинать. Сейчас будет самый момент. Вот так вот, да? Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Хватит спать! Тебе нельзя спать! Блин. Такая вот смешная игра. Получай. Бедный слон, да? А он все просто хочет поспать. А, катапульта, я понял. Давай, свинка. Еще раз. Так, я понял. Получай. Ну охренеть игра какая, да? А то 35 уровней, да? Ну уже почти половину прошли, получается, да? А тут можно... А, нельзя было. Проверял просто. А, я понял. Заново. Угу. Так.
А что делать-то реально? Я понял. Вот так вот, все. Решение найдено. Ба-ба-ба-пам-пам-пам. Так, я понял, нужно открыть дорогу у свинье, да? Давай. Ага. Угу. Так, сначала. Я просто хочу проверить алгоритм. Тут, получается, нужно, знаете, подловить момент правильно. Давайте здесь попробуем. Я, конечно, не просчитываю, но... Так, я понял. Сейчас тогда. Так, давайте сейчас. Угу. Вот так вот, да. Так, нужно попасть, да? Вот так вот, да. Я понял. Вот так вот, да. Так. Так, ясно. Так, я понял тактику. Да. Я понял, в чем тактика. Давайте еще раз. Надо сюда вот облако подтянуть. Да, елки-палки. Заново. Можно же корову подтянуть. Елки-палки. Зачем она тогда здесь нужна? Пускай здесь будет корова, да? Ой.
Так. Самая смешная корова. Блин, пипец. Так, отлично. Блин, почти что. Сейчас, друзья мои. Да, блин. Чуть-чуть не хватило. Я понял, в принципе, алгоритм. Тут сова. Тут зебра. Тут корова. Корова подходит сюда. Сова провоцирует зебру. Зебра встает на корову. Она перестает ржать, прыгает, задевает свинью. Жираф задевает пингвина. И пингвин задевает слона. Все ясно. Так, уже лучше, но нужно чуть-чуть подкорректировать. Вот. Отлично. Так. Давай. Так, жираф должен задеть... Ну, я понял, пингвин должен до коровы дойти. Сова ударить свинью. И зебра как-то должна толкнуть наверх, да? Давайте попробуем такой вариант. Ну, такой не пошел, хорошо. Напрямик не получилось. Кажется, я нашел решение. Вот зебра должна подпрыгнуть, да? Заново. Корова, давай. Давай, отлично. Прекрасно. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Так, дальше. Я понял. Сейчас что должно быть? Схема выстроена. Так, все. Давай, свинья. Тащи. И, по сути, сейчас будет опора, да? Катится, катится, сюда катится, и потом сюда, в эту сторону. А потом что? Сначала. Так. Я, кажется, понял, в чем дело. Свинья должна сюда закатиться, да? Блин, почти что. Ну все, нашел решение. Вот, и катись сюда теперь. Так. Так. Ага, то есть тут тайминги нужно попасть. Давайте теперь здесь.
И снова опоздал. Ладно. Так, хорошо, чуть пораньше. Так, отлично. Угу. И снова цепная реакция, да? Сова трогает жирафа, жираф провоцирует пингвина, лошадь, беззебра провоцирует свинью, свинья добивает пингвина, пингвин трогает свинью. Все ясно. Да, елки-палки. Вот, теперь все работает. Угу. Так, превосходно. А, я понял. Еще раз. Еще раз. Вот так вот, да. Что-то как-то, знаете, слишком просто для 27 уровня был. Ну ладно. О, здесь рыбка есть. Так, я понял. Так, коровка мешает. Вот тут реально загадка, что надо делать, блин, реально. Но будто бы, знаете, если корову сюда поставить, то будет нормально. Вот. Замечательно. Вот. И, ребята, вы не туда немного, да? А опять не совсем туда, да? Давайте подсчитаем. Может, лучше сейчас ударить, да? Так, слишком поздно. Заново. Так. Угу. Так, заново. Так. Так. Угу. Да елки-палки, ты чё, дружище? Ты еще попробуй попади в эту лунку, да? Почти, ладно. Так. Угу.
Да елки-палки, что за приколы? Давайте ждать. О, наконец-то. Так, ну, последние 6 уровней остались, да, получается? Да. Так. Переворот. Так, я понял. Тут надо как-то, чтобы корова застряла, да? Вот, наклон есть. Вот. Стоять. Да, елки-палки. А, даже так можно. Ну окей. Получай. Проснись и пой. Папарабам. Так. Давайте смотреть, что здесь можно сделать. А, я понял. Пам-пам-пам. Еще раз. Получай. Параболическим выстрелом. Так. Так. Но будто бы есть вариант сделать катапульту, да? Да, елки-палки. Ага. Блин. Еще раз. Так, хорошо. Так, нужно толчок еще сделать, да? Я понял. Все понял. Так. Да, елки-палки. Сначала. Так, еще раз. Так. А как тут реально действовать? Так. Так.
Заново. Но тут уже посложнее пошло, это классно в этом плане. А что если... Блин, это идея, реально. А что если опрокинуть и столкнуть его сюда, вот таким образом? Пускай здесь это прыгает. Сначала. Блин. Еще раз. Так. Блин, еще раз. Кажется, я нашел решение. Надо не свинью подтолкнуть, надо сделать так, чтобы свинья подтолкнула... сова оттолкнулась от свиньи. А, вот так вот можно даже. Все. Так. Так, ну здесь реакция отсюда идет. Потом толчок сюда. И отсюда сюда, я понял. Вот, хорошо. Потом это сюда, сюда, я понял. Заново. Заново. Так. То есть не сильно может подкинуть, я понял. А что если... Заново. Не, я хотел просто подсадить зебру на свинью. Это, конечно, глупая идея в чем-то, но... Но надо как-то пытаться пингвина вот подсадить на зебру и кинуть наверх, да? Так. Блин, тупанул.
А что если как-то зебру хитрым путем вот приподнять туда, да? Вот. Еще раз пробуем. И потом зебра может задеть с меню и тем самым завершить уровень. Потому что потом слона добиваем. Но раз не получается подбросить пингвина... Так, хорошо. Так. А что если... Блин. Кривая игра, да? Знаете, немножко уже уши болят от этого вот звука сна, да? Хотя, конечно, я уже тоже спать хочу, должен признать. Ну, люблю я по ночам, конечно, задерживаться со сном. Блин. Какая-то катавасия получилась. Да, тоже непростой уровень. О, вот, отлично. Замечательно. Получилось. Вообще без понятия. А, я понял, кажется. Так, давайте чуть позднее. Сейчас. Блин. Блин. Прям, знаете, тут надо все просчитать. Ну ладно. Вот, отлично. Принцип работы с противовесами, да? А так, а здесь тоже все легко. Вот так вот делать надо, да? Так, еще раз. Почти что. Так, я понял. Надо занять выжидательную позицию. Так, давайте подождем, когда он спустится вниз, да? И сейчас начнем действовать, да? Вот. Все. Загадка решена. Пам-пам-пам.
Ну и последний уровень, я полагаю, да? Так, я думаю, что отсюда начинается цепная реакция. Потом она идет сюда, да? Так, давайте еще раз. Так, я понял. Так, еще раз. А что если без этой цепочки обойтись? Так, я понял, заново. А что если пускай вот ляжет жирафик, да? И просто сейчас трамплины организуем. Все, ясно, ясно, ясно. Я понял. Вот так вот, да? Надо было что тут прыжок небольшой ему дать, толчок, я понял. Вот так вот, да? Пам-парам-пам-пам-пам. Все. Пам-парам-пам. Ой, извиняюсь. Ну все, друзья, давайте на этом закончим. Вот таким образом игра пройдена, да? Давайте тогда прощаться. Если вам понравилось это видео, друзья, ставьте лайки. Если нет, дизлайки. Вы были на канале Прибежище Странника. До скорой встречи, господа милити. Всем удачи и пока.